Короче, курю как паровоз. И понятно, от этого дела сильный кашель. От кого-то услышал, что хорошо помогает алоэ. Кому интересно, могу дать рецепт. Действительно, всю зиму делал себе такой, ну, она настойка, не настойка. И вот цветочек верхний я сожрал, он был большой, я его сожрал. Но действительно кашель отхаркивался. Не знаю, как там коронавирус. Ну, понятно, алоэ и иммунитет укрепляет. Ну, в общем, решил разводить. Купил. Из цветов вообще признаю огурец и виноград. Но тут купил специально цветочнички. Подставочку сварил сам. Вынес вот их на улицу. Вообще я скептик к таким всяким делам. Но алоэ действительно помогала от кашля. Подставочка несложная. Все это можно купить в эпицентре. Допустим, тут 6-8 сегментиков. Это на любителя. Ну, конечно, если подобраться к корзинке, корзинка это гемор. Хотя, думаю, корзинки тоже продаются. И вот налито я вынес его все. Все это хозяйство, пускай дышит. Поставлю его куда-то в кусты к винограду. Ну, в общем, так.